Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы с вами будем делать часы камин. Я сейчас нахожусь в своей личной квартире, не там, где я сейчас живу. Я ее сдаю. Вот приехала сюда и решила подготовить для вас несколько видео, в том числе и с Региной. А то представляла-то канал вдвоем с ней, а веду все время одна. Вот сегодня она будет присутствовать, но не на этом мастер-классе, она будет отдельно сама делать. Вот. Так что смотрите следующее видео. Ну и приступим к нашим часам. Для этих часов я приготовила вот такие детали. Полочка, 2 боковинки и, собственно, нижняя деталь — это пол, на чем стоит камин. Начнем мы с подготовки всех деталей. Детали надо ошкурить. Я уже их ошкурила. Теперь все детали нужно покрыть шпаклевкой. Ах, да, забыла. Сейчас я возьму диск, часовой механизм, и приклею его к диску. Для этого я возьму жидкие гвозди. И пока все сохнет, мы возвращаемся к нашим деталям со шпаклевкой. Начинаем все шпаклевать. Так как у меня нет ни мастихина, ни даже ножика здесь, но уж только хлеб резать, я решила воспользоваться ложкой. Не нашла ничего лучшего. Теперь нам нужно выложить здесь камин. Я возьму вот такие плиточки, то есть квадратики от плитки, нарезанные от потолочной, и обложу ими весь камин. Вот такая стеночка у меня получилась. Теперь все это должно высохнуть.
Теперь шпаклюем полочку и крепим ее с помощью шпаклевки на камин. Теперь боковинки. Таким же образом, когда я все приклею, я на всякий случай еще прикручу шурупами, чтобы они уж наверняка держались. Теперь крепим дно.
на дно ложим толстый слой шпаклевки и пытаемся сымитировать досочки. Вот так вот это получается. С другой стороны тоже нужно будет все зашпаклевать. Вставляем в нашу прорезь механизм с диском, приклеиваем на жидкие гвозди. И вот что у нас получилось. Теперь все просушиваем хорошенько. И здесь у нас будет лежать дрова. Я сделаю их из пеноплекса. Нарежу такие брусочки и сымитирую дрова. Покрываем наш циферблат белой краской. Накладываем такой, как грунт получается. Это надо сделать несколько раз. Обязательно все прошкуриваем. Все неровности. Я, к сожалению, не взяла шкурку с собой, позабыла. Вот теперь выхожу из положения, как могу. А если кто будет делать, обязательно все неровности шкурьте. Тут я уже налаживала дров, сделала такое, как это называется, поддувало, что ли, или что. Извините, я не сильна в каминах, не знаю, как что называется. Ну, в общем, куда дрова кладут. Просим полочку. И снова оставляем подсушиться все. А пока все сушится, мы подготовимся к следующим часам, который называется водопад. Я заранее его сделаю, чтобы он высох. Возьмем обыкновенный файл, клей для потолочных обоев, любой, там, титан, еще какие есть там. И делаем струи водопада. Вот таким образом. Наносим клей туда, сюда. Когда он будет застывать, на нем образуются пузырьки.
Вот что у нас получилось. Теперь я это все положу до утра. Клей сохнет долго. А мы возвращаемся к нашему камину. Сделала я дрова, сделала поддувало. На циферблат наклеила, вот подобрала такой кусочек обоев симпатичный, прикрепила стрелки и поняла, что я это сделала рано. Теперь придется мне очень аккуратно красить, а потом еще и как-то умудриться сделать сам циферблат. Размешала я вот такого цвета красочку розовую, по-моему, слишком темный, но если что, я разбавлю беленьким. Берем губку, немножко на губку краски, краску отбиваем и наносим такими легкими прихлопывающими движениями на наши часы. Немножко заходим на общий фон, где у нас роза, и таким образом смешиваем картинку с основным фоном. Забыла сказать, на верхушку я наклею такой карнизик потолочный.
На нем мы выделяем рельеф. Теперь нам нужно покрасить наши дощечки. Сейчас попробуем подобрать цвет. Нам понадобится, наверное, черный, красный и белый. Тут нам немного надо краски. Так, сначала я возьму, добавлю красного цвета немножко. Мне нужно светло-светло-коричневый цвет. И теперь капелюшечку черного. Это слишком темный. Дощечки какие-то с желтизной должны быть. Поэтому я сейчас добавлю желтого. Тоже прям капельку. Вот. Вот этот цвет, что ну, теперь попробуем. Ну вот, мы покрасили. Теперь приступаем к дровам. Берем черную краску и покрываем краской этой все дрова. Красим все, и дрова, и вот эту вот имитацию металла.
Теперь чуть-чуть просушим. Теперь красим красным цветом дрова там, где мы захотим, так в легкую. Дрова-то у нас горят. Вот сделать имитацию огня, это еще надо подумать. Нарисуем его сначала на задней стенке, где у нас топка сама. Ну, что-то типа этого. Я придумала. Возьму-ка я сейчас вот такой кусочек целлофана, пакетик, вернее, разорву его и вот так вот хорошенько помну. Теперь возьмем и как-то вот надо попробовать вырезать пламя. Как-то так. А теперь надо придумать, как его прикрепить. Вот. И получается имитация огня. И приклею я его опять же этим вонючим клеем. Мастер у меня. Вот, а теперь покрасим пламя. Красный цвет. И еще сверху добавлю клея. Ну, как вам? Видите, он блестит. Получилось, как будто и правда горит огонь. А теперь я займусь всеми вот этими неровностями. А перед тем, как я начну клеить, я вам покажу, что у нас сделалось за ночь с этим водопадом. Смотрите, образовались такие пузырьки. А пока их отложим. Так, возьму вот такую вот ленточку и проклею все вот эти места. Тем самым скрою все неровности. Ну вот такие часы у нас получились. Осталось дело за малым. Наклеить на циферблат цифры. Я возьму вот такие наклейки и приклею их вместо цифр. На очереди у нас часы водопад, а эти оставляю в покое, пускай сохнут. До новых встреч!